Всем привет! Мы едем на майские праздники в Карпаты, но мы не на Житомирской трассе, а на Одесской. Решили в этом году поехать в Карпаты через Молдову. Едем сейчас по Одесской до Умани. Из Умани там будем варианты выбирать, ехать через Крыжополь до границы с Молдовой. Только не в Ямполе, а есть всего, по-моему, Цецановка. В общем, там есть переправа. Хотим через переправу, через Днестр переплыть и по Молдове проехаться вдоль Днестра и выехать на Черновцы. Поэтому, если кому интересно, поснимаем участки дороги. Киев, Умань, Крыжополь, разные варианты, какие там, как получится, будем смотреть. И потом уже до границы с Молдовой будем смотреть, какие участки есть. Ну все, погнали. Да, Одесская трасса, кстати, она, я ездил уже часто по ней, до Белой Церкви сделана новая полностью. Ну посмотрим, как она за зиму не рассыпалась. Светофор в Чабанах поставили. Подъезжаем уже к посту Белой Церкви. В общем, пока дорогу делали всю, уже вот перед самой Белой Церковью дорога немного там ямочки появляются на этом асфальте, который новый, но уже давно сделан. А так, в принципе, до Белой Церкви, правда, сегодня поток машин очень большой. Асфальт, можно сказать, идеальный. Ну все, идем теперь смотреть дальше за Белой Церковью. После Белой Церкви буквально 5 километров положили новый асфальт, а дальше остался тот, который был. Уже после зимы его полатали. Но дорога, конечно, подуставшая, как она была. Латочки сейчас все летит. Да, идеальные латочки, все летит в стекло. В общем, все подлатали, судя по тому, что тут было после зимы. Дорога уже такая не автобан международный. Просадки, подпрыжки эти все. Последний заезд в Белую Церковь. Дальше едем, и что-то латочки прекратились, пошли сначала ямки, вот кусочек нормального попался асфальт, но в общем есть приличные ямки такие уже, которые ночью можно увидеть уже серьезно. Оно такой разбитый асфальт и не залатанный, днем еще более-менее видно, но очень замедляет движение. Даже правый ряд получше выглядит, чем левый немного. Подъезжаем в Жашково. В общем, где-то, наверное, 2/3 дороги от Белой Церкви до Жашкова. Дорога не то, что уже состояние плакать хочется, она просто рассыпалась. Как писали белорусы в комментариях под дорогой в Белоруссию, ее просто нет. В принципе, они уже были правы туда, когда писали, потому что дорога практически даже сложно машиной обгонять, потому что такие ямы, бля, в правом ряду попадаются, в левом. Жесть просто. Уже человек по встречной пытается обогнать, потому что надоело. Вот такое даже происходит сейчас на Одесской трассе международного значения, где на море все раньше летели 200-300 км, сейчас просто вот такая вот, можно сказать, полная остановка. А, вот асфальт постелили и пока перекрыли, перетянули. Это почти перед самым Жашковым. Все, и теперь одностороннее движение. Конечно, хорошо, что они делают асфальт, но что-то они очень все медленно, и, конечно, с такими темпами это будет летом очень большие проблемы на море ездить. Так что, если на море, наверное, ехать, лучше рассматривать варианты по левому берегу ехать. Здесь такой хаос. У нас пробка до самого Жашкова. Справа по срезанному асфальту переезжают. Кому впадло ставить в пробки. И, в общем, о, смотри, аварийка, еще поломалась голова. Вот такая вот трасса Киев-Одесса сейчас в таком состоянии. Да, там перерыто вся, через траншею переезжают. Ну, в общем, да, в этом году, наверное, на море будет очень печально ездить по Одесской трассе. Поэтому смотрите, решайте по левому берегу. Да, мы по левому ездим, нам проще. Но в Одессу, конечно, только сюда можно ехать. Ого, там кто-то канал переезжает, там жесть.
Там такой проезд. Перепрыгивает уже даже. Чувак с прицепом его перепрыгнул, не заметил. Да, вообще полностью остановлено. Да, там очень печально все. А, там ступенька получается, они ее объезжают. В общем, да, вот. Вот такая вот классная трасса сейчас. Вот такая вот незаконная мусорка. Тупо свалка в поле вообще, там с бугра насыпали. Конечно, не очень красивая картинка. Ремонтный участок получился где-то до Жашкова за 10 километров. Весь Жашков, вот на выезде Жашкова перешли на обычную. Тут есть латки, конечно, но, конечно, убитый асфальт. Едем смотреть до Умани. Мы уже в Умани. В общем, участок от Жашкова до Умани, можно сказать, в нормальном состоянии. Большая часть нового асфальта, а старый асфальт латаны, очень отлично все сделали, так что в Жашкова до Умани нет проблем. Мы будем сворачивать направо, ехать на трассу, выезжать на трассу Умань-Винница. И мы смотрим достопримечательности, едем смотреть усадьбу Липковских. Она находится на трассе, съезд трассы Умань-Винница на Бершадь. Но мы попробуем раньше срезка, посмотрим, как раньше это, какая срезка. Все, будем сейчас съезжать в сторону, на трассу на Винницу. Свернули, это первый поворот на Бершадь с Умани, с трассы Умань-Винница. Вот такая дорога асфальтированная, до Бершади 80 километров. Нам не надо в Бершадь, мы чуть раньше будем сворачивать направо в усадьбу. В общем, обычная старая дорога, небольшие ямки есть. Вот тут такое даже покрытие, супер новый асфальт. Было там кусок старого с хаотическими ямами. Ага, вот такого рода был, только ямы были через всю дорогу. Так, впереди плохая дорога. Да, хаос был такой ямковый. Ну вот, в принципе, такой, кусок положили небольшой асфальтика. В общем, в основном вот такого типа дорога попадаются. Участки, там уже у нас 2 участка был асфальт новый, а в основном вот такой, конечно, хлам, хаос из ям на дороге, и есть обочины, где можно это все объезжать, потому что это считается, получается, Умань-Бершадь, первый вариант трассы, как сказать. Вот чуть потихоньку стелят, но очень медленно. Вот уже у нас 3-й участок нового асфальта, то есть я так понимаю, что эту дорогу перестилают, и возможно скоро даже будет полностью новая трасса в Бершадь. После села Шляхова, как правильно, не знаю, в общем, вот немножко покрытие стало получше, есть мелкая ямковость, но состояние дороги уже более целей, как бы попроще уже ехать, можно уже не петлять и не вытормаживаться. Переезд у нас. В общем, после Шляхова получше дорога. Почти доезжаем до Бершади, 12 километров, а нам хотим налево поехать посмотреть. Старая водяная мельница, поедем посмотрим, что она себя представляет. После мельницы немного вернулись назад по трассе для переезда вот на трассу тоже Умань-Бершадь, только которая дальше идет, следующая, после того, что мы поворачивали с трассы Умань-Винница. Переехали мы на эту вторую трассу где-то за 30 километров до Бершади. Заехали в дворец Липковских, посмотрели в Красноселке. И вот сейчас едем по этой другой трассе в сторону Бершади. Тоже трасса в нормальном состоянии. Маленькие небольшие ямки, но тоже аналогично той, которую мы уже дальше после села Шляхова ехали. Ехали в Бершадь. Сейчас через город проедем. Едем в сторону Крыжополя, но еще у нас 1 дворец и 2 усадьбы по дороге. Будем заезжать смотреть.
Бершаде, кстати, дорога в нормальном состоянии. Это получается второй вариант трассы. Дальше поворот от Умани, когда в сторону Винницы едешь. Мы по всей не ехали, но по той части, что проехали, она в очень нормальном состоянии. Такая вот улочка в Бершаде. Деревья не побелили, а покрасили снизу краску. Сделали такую цветную аллею. Прикольный эффект. Наверное, центральная улица. Выехали из Бершади в сторону Крыжополя через Ободовку. Это прямая дорога. Такая красивая дорога. Вдоль озера с ивами. Перводинка речка. Там дорога Такие вот туда и бассейн. ивы. Дорога в нормальном целом состоянии. Едем в сторону Ободовки. Там есть еще один дворец. Едем дальше. Дорога в отличном, можно сказать, состоянии по сравнению со всеми дорогами в стране. Целая. Ямок практически нету вообще. Сейчас едем вдоль, даже можно сказать, по лесу. Подъезжаем к Ободовке. Все-таки чудес не бывает. А вот перед самой Ободивкой дорога пропала. Куча ям, есть места вообще практически или проездные, надо в ямы въезжать. Вот, мы уже в Ободовке едем, смотрим усадьбу, как? Сапановских, по-моему. Сабанских, да, или... Сапанских. Сабанских, да, и едем дальше на Крыжополь. Сапан. Да, вот такие вот попадаются у нас участки практически. Каких еще реформ тебе не хватает? Да. Типа того. Думай. Думай, да, не хватает тут билборда. А що тут думати? Що тут думати? В Ободовке подъехали к дворцу Сабанских, да? Угу. Правильно. Чтобы никого не обидеть. А тут прямо заезд есть. Пойдем посмотрим усадьбу. Или дворец, как правильно. Дворец или руины? Нет, вот что-то целое даже. Если это и этот дворец, или вот этот дворец. В общем, пойдем смотреть. Видео по дворцам, наверное, выложим отдельно, чтобы... Так, у нас здесь развилочка на Крыжополь, дорога пошла налево, а мы едем в сторону Тростянец. Всего Верховка еще есть одна усадьба Сабанских. Это как бы будет такая параллельная дорога в Крыжополь, только чуть выше. Едем еще к одной усадьбе. Да, но здесь дороги, на удивительные, ямки есть, но как бы все даже очень неплохо по сравнению с тем, что вообще нас ждет в Карпатах дальше. Такие вот бывают места, но в основном целый асфальт латанный. Едем в Верховку. 10 километров от этой развилки в сторону Тростянец. После пару километров идеально ровного асфальта вот съехали на брусчаточку и теперь уже едем по брусчатке в Верховку. Мы уже в Верховке, вот подъезжаем к усадьбе Сабанских. Вроде вот как бы, судя по тому, что там выглядывает, верхушка. Такой же стиль, тоже башенка. В общем, здесь до Верховки практически больше половины брусчаткой в самой Верховке. Такая разбитая брусчатка с грунтом. Все, едем к самой усадьбе. Да, тут такой забор встречает. Ворота. Ну что, подъезжаем. Там есть куда зайти? Можно, да? О, да, калиточка. Вінницький НАУ Верхівський сільгосподарський коледж. Все, идем к усадьбе. Сверху
Парковки далее едем еще на одну усадьбу перед Крыжополем. Усадьба Бжезовских в селе Соколовка. Дорога как бы идет параллельно трассе Бершадь-Крыжополь. Мы чуть выше идем, но параллельно едем. Везде брусчатка пока. Местами, конечно, разбитая, но в основном более-менее такая она ровная, но неприятная. Подстукивает все. Едем к усадьбе. Такие у нас участки встречаются. Брусчатка заходит в такой яр. Конечно, здесь жесть. Если кто-то не любит ездить, то лучше усадьбам не ехать по таким дорогам, потому что они такие на очень большого любителя только этих усадьб, потому что очень плохого качества эти брусчатки, блин, тут. В общем, такая вот гора. Сейчас поднимаемся на гору. Прикольная вывеска окончания села. Дорога в никуда. Вот такой вот подъемчик разбитый. Приехали в село Соколовка, усадьба Бжезовских. Ну, на машине, к сожалению, мы в усадьбу не заедем. Будем парковаться и идти смотреть. А дальше будем ехать в Крыжополь. Выезжаем с села Соколовка на трассу Бершадь-Крыжополь через Жабокрич, по-моему, населенный пункт. Да. Тут с Соколовки частично убитая была брусчатка, а потом вот пошел асфальт битый, но уже асфальт. Едем на трассу. Выехали на трассу уже Бершадь-Крыжополь. Да, дорога тут, конечно, сначала с Бершади как-то получше было, сейчас тут вообще хлам такой, ямы. Постоянно по всей дороге едем. Даже Жигули не едут, которые обычно летают по таким дорогам. Что тут печально все. Ну, в общем, движемся до Крыжополя. 10 километров осталось. Маэстро и Грант реально все выиграл. Все, движемся. Сначала Маэстро. Смотрим, что до конца. Мы в Крыжополе уже наконец-то. В общем, дорога под самым Крыжополем там немного улучшилась. Латочки были, и даже был целый асфальт. Через 200 метров плавный поворот Едем налево. селиться. Здесь всего два отеля. Маэстро и Грант. Маэстро вроде получше. Сейчас едем посмотрим отель. Вот наш отельчик, такой прикольный вид. Маэстро. На сегодня все. Завтра нас ждет дорога в Черновцы через Молдову. Попробуем через переправу переправиться в Сороки. На сегодня все. Всем пока. Подписывайтесь на канал. Кому понравилось наш путешествие, ставьте лайки. В общем, до завтра.